У Відкритій студії на телеканалі Соціальна країна гостем є голова благодійного фонду пацієнти України Дмитро Шерембей. Вітаємо вас. Дмитро Добре. сьогодні у нас в гостях ну таку тему ми сьогодні задали. Порятунок пацієнтів залежить від самих. Uh -huh. Пацієнтів, що ми зараз зустрілися в Україні, тому що багато говориться про закупівлю тих чи інших ліків, і про те, що цей процес зараз дуже непрозоро відбувається, в принципі. Але все ж таки, на початку нашої розмови, познайомте нас трішки з вашим фондом, як давно він працює, деться п'ять років, так uh -huh. і які акції вашого фонду стали резонансними, відомими, чого вдалося досягти. Ну, важливо розуміти, що у нашого фонду є своя основа. И она такая идеологическая, и у нее очень простая ценность, и, которая является причиной нашей работы. Миссия нашей организации – это лечение доступно всем. Мы объединяем тех людей и те организации, жизнь которых зависит напрямую от медикаментов. Так сложилось. У них либо редкое заболевание, либо сложное какое-то заболевание, либо инфекционное заболевание. По большому счету мы ведь боремся за их право на жизнь. Этих людей очень много. Практически пол Украины ежегодно ходит в больницу туда-обратно, ложит своих близких, родных, там, деток своих, людей, которых мы любим. И человек всегда сталкивается с фактом, практически всегда, когда ему говорят, лечения нет, купите его в аптеке, продайте все, что угодно, по-другому у вас не получится. Мы решили, что это на самом деле несправедливо по отношению к людям. В стране, в которой есть деньги, в стране, в которая проводили Евро 2012 за миллиарды, на фоне которого умирали люди, на фоне строительства этих э, стадионов и дорог. И вопрос был даже не в том, есть деньги в Украине. Вопрос был в том, что в Украине не было желания, политического желания, чтобы этих людей всех спасти. В среднем за сутки в Украине умирает 1600 человек по причине 000. того, что нет лекарств. Вот их нету, да, и человек сталкивается с фактом, что есть заболевание, технически он может жить дальше, есть технологии, которые позволяют это делать, но практически он право свое на выздоровление реализовать не может. Государство его не обеспечило никаким образом. Это была причина, почему объединились такие организации, появился благотворительный фонд пациентов Украины. И по большому счету вот пять лет мы любыми цивилизованными законными методами реализовываем свою миссию для того, чтобы увеличить спектр программ лечения, и чтобы как можно больше людей в Украине выжило до конца этого текущего года, 14, 13, 15. И, конечно же, мы Часто прибегаем к форме протестов в виде акций, либо кампаний, направленных на правительство Украины, либо на отдельных чиновников, либо на министра здравоохранения, либо на министра финансов, либо на премьер-министра, для того, чтобы добиться положительного результата для больных людей. Потому что по-другому сложно устраивать коммуникацию. В кабинетах вам могут обещать все, что угодно. Но в конечном счете эти обещания ни, ни во что не превращаются. Кабинетные обещания – это, по сути, как обещания с бигбордов. У нас все будет хорошо, в конечном счете мы все время независимости живем, когда все плохо. То есть хорошо не наступает. И наша стратегия давления публичного посредством журналистов и средств массовой информации на политиков, которые управляют Украиной, себя оправдала. Потому что в Украине начали появляться те программы, которых до этого никогда не было. Вообще никогда. Ну, программы? Ну, простой пример, что в Украине последние данные, которые я получил, там уже проживают, на самом деле, больше 8 миллионов, кажется, ой, больше 9% людей, живущих э, с гепатитом С. Это хроническое инфекционное заболевание, которое может приводить к летальному исходу. Очень дорогостоящее с точки зрения лечения. Там, три года назад 10 тысяч долларов себе мало людей могло позволить в Украине, чтобы купить эту э, программу лечения, которая стоила... Ну, ровно один год надо было проходить. И, конечно же, была некая такая политическая позиция, что экономически нецелесообразно лечить людей, особенно так дорого и с таким заболеванием. Их больше 3,5 миллионов. То есть их очень много. И мы решили вместе с партнерами, в общем-то, этот абсурд преодолеть и поставить в этом точку. То есть понятие экономической нецелесообразности политики должны применять к себе и к своему окружению, но не к людям, которые живут в Украине. И мы провели такую большую мобилизационную кампанию, собрали много организаций, и мы решили продемонстрировать всему миру и Украине, в каком положении оказались люди, больные, которым ставят такой сложный диагноз в Украине. Мы выбрали такую визуальную форму, которая красочно демонстрирует положение вещей такого человека. Приговоренный. Со срочкой приговора. К смерти человек. Каждый человек, который приходит в кабинет к доктору, ему ставят диагноз гепатит, он по сути приговорен, только он, к сожалению, умрет через 5-10 лет. Не прямо в этом кабинете, а может быть и через месяц. И доктор ему ничем помочь не может. Доктор ему скажет, пойдите продайте квартиру, купите лечение, живите. Хотя на самом деле все должно быть по-другому. Какой бы диагноз человеку не поставили в Украине, он должен получить лечение и жить дальше. Так вот мы пригласили людей, которые живут с таким заболеванием, и не только с таким смертельным хроническим, чтобы мы выстроились напротив кабинета министров с мешками на голове, связанными руками за спиной, чтобы продемонстрировать, в каком мы положении находимся. И в этот же день был, было заседание кабинета министров. Мы над... мы думали, что, конечно же, вот это сопротивление, оно будет идти намного дольше. Как раз фото с акции, да. побачите. Угу. Эта акция длилась, жила больше трех недель в средствах массовой информации, они очень много говорили, она попала на страницы Times, то есть они говорили по сути во всем мире. То есть сам факт несправедливости стал очевиден визуально и понятно, что такое происходит. И тогда впервые было принято решение, что в Украине будет, а, подписана программа лечения людей с гепатитом С за государственные деньги, был подписан протокол лечения, и очень важно, были выделены деньги. И это впервые украинцы появили возможность, появилась возможность прийти в больницу, встать в очередь и получить бесплатное лечение, которое на самом деле дорого стоит. Но еще очень важный такой побочный эффект этого всего был, что две ведущих фармкомпании в мире, которые монополисты являются этого лечения – впервые в Украине одновременно снизили стоимость лечения на 50% для государственной программы лечения. 5 тысяч долларов. Да, 000, да 000, даже 000, сейчас да? он уже стоит где-то около 4 тысяч долларов. Угу. Мы, конечно же, на этом не остановились и, по сути, мы будем дальше лоббировать интересы по эта программа сейчас активно работает? Конечно, да, да. На сегодняшний день люди... Конечно же, она дефицитная. В ней недостаточно... 3 миллиона людей, очень большое количество людей. Но... Важно, что у человека существует некий простой алгоритм действий. Он становится, сдает все анализы, подает документы на комиссию, там существует очередь поступления людей на эти препараты. И мы надеемся, что с этого года программа значительно расширится. Давайте поговорим про эту чергу. Возьмем увагу, там, районный центр, областный центр. Куда люди не потребуются. Как правило, идти? это областной центр. Как uh -huh. правило, это инфекционная больница. Как правило, это будет либо гипоцентр, либо центр СПИДа. И... Лучше всего это смотреть на сайте э, и понимать, какие документы необходимо подготовить, какой алгоритм подачи этих документов, и через какое время теоретически я могу получить ответ. Буду я в этом году лечиться, либо в следующем году буду лечиться. Важно, что этот феномен, то есть он по сути во всем, он доступен сейчас во всех областных городах Украины. Э, на сегодняшний день все те, которые живут на этих территориях, могут подаваться в эту программу. Мы Надеемся, что в этом 2015 году программа расширится там, с 3000 тысяч ну, лечения людей в год, до 8 тысяч людей, чтобы лечили до 8 тысяч людей в год. И, конечно же, мы хотим добиться, чтобы для детей в Украине, у которых такой диагноз, были доступны самые современные медикаменты, которыми можно лечить. Окрім акцій біля міністерства охорони здоров'я і уряду і Кабміну, ваш фонд бере участь у розробці от, стратегії розвитку охорони здоров'я. І нещодавно ви запропонували свою концепцію реформування державних закупівель ліків. Що це таке? Що це за концепція? І яким чином ви плануєте знищити корупційні механізми, які все ж таки присутні? Багаторіття фонд пацієнтів України ініціював в Україні полтора року назад. Дві ну то тобто, есть мобілізацію експертів. государственных структур по написанию государственной стратегии реформы здравоохранения. Буквально через полгода после нашей инициации, по сути, уже был выработан документ, был отобран пул экспертов со всего мира, там 12 экспертов из 120 было отобрано, которые писали для Украины этот документ. И, по сути, он уже год, как существует в Украине, он эпизодически начинает реализовываться. Одной из частей этого документа, это была реформа системы закупок. А в начале этого года мы предложили Министерству здравоохранения, Верховному Совету и Кабинету министров некий промежуточный переходной, а, а, такой переход, переходной период для того, чтобы снизить уровень нагрузки на Министерство здравоохранения и на это время передать закупки Министерства здравоохранения в международные организации. Это неприбыльные гуманитарные структуры, которые по сути не зарабатывают на закупках. Что давало это Украине каждому украинцу? Снижение стоимости медикаментов, которые покупают в Украине, до 40%. Скорость поставки и высокое качество этих препаратов. Украина бы сэкономила только в 2015 году, если она бы проторговала все программы через международные закупки, 1 миллиард 700 миллионов гривен. Бы сэкономила. И дополнительно на эти же деньги могла бы закупить практически 100%, ну, практически такое же количество медикаментов, которые купила за 2 миллиарда и 300 миллионов. Это удалось сделать? На сегодняшний день мы находимся в ситуации, когда контракты с международными организациями должны быть подписаны в сентябре месяц. Мы все ожидаем этого, потому что прошло больше, чем полгода с момента, когда этот закон был принят. Это давно должно было работать и давно должно было приносить пользу Украине. Но саботирующим фактором является эта коррупционная система. Почему? Потому что впервые бы ни один чиновник и ни один коррупционер не положил бы ни одной гривны в карман. Потому что организации ЮНИСЕФ, ООН, а, ПРООН, другие международные организации, они не участвуют в никаких коррупционных схемах. С них никто ничего не может получить вообще. Mm -hmm. И, конечно же, уровень саботажа этой инициативы, он крайне высокий. но ми зробимо максимум щоб це пройшло в этом году максимум щоб Україна максимально перейшла дві тисячі п'ятнадцятого году на всі програми закупок через міжнародні організації і дві 2019 дев'ятнадцятому году выйти на нову систему закупок в україні для продовження нашої розмови ми підготували невеличкі сюжети також мова буде йти про вашу організацію зокрема скандалісти і креативники таке враження може склатися про активістів благодійної організації пацієнти україни вони проводили чисельні акції часом також шокуючі і неординарні, і е, це звичайно ж найголовніше все заради порятунку життів людей е, зараз. Пацієнти України звітують акції привернення уваги чиновників. Це не єдина їхня діяльність про збільшення коштів на ліки, медичну стратегію і врятовані життя пацієнтів українських. Далі у сюжеті Анастасії Острушко до розмови повернемось, друзі. Дитяче взуття біля стін Кабінету міністрів. Цю акцію пацієнти України провели у вересні 2014 року. Тоді вони вимагали від прем'єр-міністра Арсенія Яценюка звернути увагу на зриви тендерів по закупівлі ліків. А дитяче взуття як наглядний приклад того, що без ліків тяжкохворі можуть просто померти. У жовтні того ж року активісти влаштували під Кабміном чорний вівторок День трауру за померлими. Адже за статистикою, через нестачу ліків, щодня помирає півтори тисячі хворих. А коли плакати взуття і пусті баночки з-під Ліків на чиновників не справляли враження, навпроти того ж будинку уряду, з'явилися хрести. Це вже травень цього року. Імпровізоване кладовище перед вікнами урядовців, нагадування, що тисячі віллінфікованих на межі життя і смерті. Хворі залишились без препаратів через недобросовісну компанію постачальника. Тоді привернути увагу до проблем вдалося. І як результат, компанія, яка затримала поставку ліків, заявила про готовність постачати препарати і навіть знизити ціну. Чисельні акції не єдина діяльність організації. Найбільшим досягненням у благодійному фонді пацієнти України вважають збільшення державного фінансування тяжкохворих. За останні півтора року нам вдалося збільшити державний бюджет України вдвічі, тобто на 2 мільярди гривень. Це розподілили ці гроші, були розподілені міністерством охорони здоров'я пропорційно по всіх захворюваннях. Наприклад, з 2 мільйонів гривень на муковісцидоз було збільшено фінансування аж до 8 на гепатити було на 40 мільйонів, десь збільшене фінансування на онкологію, на дитячу, на дорослу. Ще одним своїм досягненням пацієнти України вважають участь у розробці стратегії реформи охорони здоров'я України, а також зміну системи закупівель медичних препаратів. Ми, як пацієнтська організація, залучивши професійних юристів, розробили законопроекти, які вже є законами України, які дозволяють Міністерству охорони Здоров'я використовувати ресурси найбільших і найпрозоріших організацій в світі це ЮНІСЕФЦ. Восепроон це, ВОЗ, СОПРО, ООН, це Crown Agents, які можуть уже допомогти Міністерству охорони здоров'я налагодити цей процес. Причиною такої активної діяльності для багатьох активістів є особистий мотив. Наприклад, у пані Наталі дочка хворіє на рідкісну недугу. Організм не сприймає білок, а життя перетворюється на строгу дієту і прийняття препаратів. Та й з ліками були проблеми. Держава проплачувала тільки один препарат, який викликав низку побічних ефектів. Активістам вдалося добитися розширення номенклатури. Може нове відіново. Здравоохраніння, яка слава Богу, нас узлыла. І ми вже білі намікатую із сім гідралізаторів, які індивідуально заказувалися із регіону за всієї нашої страни з чотирьом індивідуальної приносі каждого рінка. Активісти запевняють, що будуть і надалі боротися за життя і здоров'я українців. Анастасія Островського Дмитро Гришко соціальна країна. Дмитре, от продовжимо нашу розмову. Ну здавалося б, півтори тисячі на день. Це фактично 4,5 тисячі померлих на місяць, 45 тисяч людей на рік, приблизні цифри. Це дуже великі цифри. З іншого боку, ви сказали, можливо, потрібна політична воля. Можливо, просто хтось з чиновників втрачає якусь звичайну… моральности люди нести. Ну, Полы я проще за... Вы знаете, да, если есть. сказать о чиновниках, которые управляли там системой здравоохранения, по сути, до этого, то у них да и не было никакой моральности на самом деле. Да, ведь эти факты очевидны не только нам. Из данных, которые получает Министерство здравоохранения, очевидно, вся катастрофа еще более глобальнее в Украине. И, конечно же, реформировать систему здравоохранения это тотально уничтожить всю коррупцию в системе здравоохранения. А в объеме средств это примерно 50 миллиардов гривен отобрать и оставить людям, у чиновников, у коррупционеров и у фарм-мафии, которые курируют этот процесс. Это сумасшедшие деньги. И, конечно же, они сопротивляются за то, чтобы эти доходы оставались у них. И не хотят ничего ровным счетом реформировать. Ну, здесь, чтобы мы имеем нового министра охраны здоровья, пана Квиташвили, И, как он на контакт, взагалі, реакция Но, процесс? История министра Александра Квиташвили в Украине, наверное, будет все-таки историей. И выводы из этого надо будет сделать несколько. Первое, хороший человек ⁇ это не всегда хороший менеджер, это раз. И порой существуют те задачи, для которых надо искать узкоспециальных людей. И я приведу вам очень простой пример. Не дай бог, ваш близкий человек оказался в операционной. И к вам приходят и говорят, вы знаете, у нас тут есть хороший студент, он просто очень хороший студент, он всего две недели, в общем-то, как-то работает, вы хотели бы, чтобы он провел на сердце вашего близкого человека операцию. Вы скажете, до свидания, мне надо эксперт и специалист. Так вот, Министерство здравоохранения – это не место экспериментов. В Украине практика назначения министров – это практика политически симпатичных людей. Туда конкретно должны брать человека под конкретные задачи. И прежде чем его туда поставить, хотелось бы услышать, какие задачи стоят на данном этапе до конца этого года, на весь следующий год, для того, кто туда придет министр. Потому что если через три месяца окажется, что этот человек не справляется, Зачем ему просто сидеть на этом месте? Uh -huh. То есть, какая стратегическая цель? Мы относимся к министерству и к министру здравоохранения предельно просто. Нам надо, чтобы эта система приносила простой результат в сохраненных жизнях в Украине. Нас все остальное не интересует. Нас не интересует, красиво либо некрасиво они говорят. Как они одеваются, к какой политической партии они относятся, каким образом. Нас интересует, какой продукт. Для людей, которые ходят в больницу, они приносят. Если не приносят, им нет смысла там находиться. И это не вопрос симпатии, антипатии. Это вопрос простой профессиональной оценки. Угу. Ну, але э, вы смогли наладить співпрацю с представниками областной державной администрации в Одессе? Да. Вот. Скажите, пожалуйста, там была запущена программа, где каждый пациент мог ознайомиться с ліками. Их переліки находятся на специальном сайте. Э и сколько грошей на и выделены из тех или да. бюджетов. Как да? вообще удалось наладить эту сотрудничество с Саакашвили? Ну, э я просто характеризую. Представьте себе удивительное место, где у вас открыты двери для всех реформ, и это не номинально, а натурально. Ну, это редкое явление в Украине в принципе. Так вот, Одесская область примерно сейчас так выглядит, да? Вот мы, как благотворительный фонд пациента Украины, подписали меморандум с областной администрацией о реформе здравоохранения в Украине. И нам не надо тратить очень много времени для того, чтобы там, я не знаю, умолять, упрашивать, надо давайте что-то менять. Там говорят так, друзья, все то, что надо поменять, надо поменять. Если можно это сделать сегодня, давайте сделаем сегодня. вот сразу первую инициативу, которую мы предложили, мы Предложили впервые в Украине открыть абсолютно все базы данных всех больниц для любого человека, который живет в Одесской области, чтобы это было максимально доступно, чтобы не было посредника между человеком и медикаменты. Мы сразу получили одобрение, подписанный документ, разработанную систему, которая заработала. Угу. Она не идеальна, но это впервые произошло, и очень важно, что она дает. Одесская область очень длинная. Любой человек, живя в любой территории этой области, может просто со своего телефона зайти в больницу и увидеть все медикаменты, которые у них сейчас есть в наличии. А это примерно, может быть, 90 тысяч шприцов в одной больнице в складе лежат, да? Невероятное количество километров бинта, ваты, каких-то вещей абсолютно бытовых, которые мы mm -hmm. всегда покупаем в больницу. Мы их приносим. Это как-то, знаете, как априори. Вы должны принести два шприцов, то-то-то-то-то. А оказывается, это все не надо было приносить никогда. Это не надо было покупать. Это на складах. Конечно. Мамочке, которая идет рожать, не надо было покупать этот родильный пакет. Их там 2000 куплено. Зачем их сберегают? Чего тримают? Вы понимаете, Открытые данные, они решают две проблемы. Проблема номер один. Она решает для меня, для пациента, для любого пациента вопрос. Я знаю, на что я могу рассчитывать честно. Если мне врач что-то выпишет, я действительно пойду куплю. А второе, оно открывает на самом деле то, что есть и чего не хватает. Может, вот пытание... в Украине, uh -huh. к сожалению, существовала коррупционная схема в несколько этапов. В момент, когда закупает государство, медикаменты, воровали деньги. В момент, когда перераспределяют лекарства, их тоже перепродавали вторично через аптеки. У нас был случай, когда мы выявили целую схему, когда онкологический центр перепродавал химиотерапию через посредников из рук в руки больным людям в этой же больнице, то, что уже купило государство, на 28 миллионов гривен. Так вот, Теперь эта схема ни в одной больнице. Есть же все-таки порядочные главврачи. Есть врачи просто, а есть непорядочные. Так вот, при любом руководителе эта схема невозможна. Телекари понесла в ответственность? Вот суд, уже по идее, там два года идет вся uh -huh. эта история с исследованиями. Навряд ли это произойдет, потому что круговая порука страшна. Мы будем за это бороться, но принципиально важно, что мы нашли системный рецепт. Он просто работает, и его можно имплементировать во все области Украины без глобальных реформ. Важное вопрос еще вакцинация, в нашей стране, потому что, как всегда, вакцин нет. Катастрофично. Да. Это можно назвать катастрофой. Меньше 50% обеспечены этими вакцинами. Кто виноват? Что делать в этой ситуации? Виноваты те, которые за это отвечали. Точка. Любой министр, замминистр, который в это время управляли системой здравоохранения, это силу за решение, либо другие за ним министры, либо Киташвили, которые довели до этого состояния, они должны понести прямую, ну, прямую ну, нести прямую ответственность за подобные действия. В Украине больше года лежали на складах вакцин от полиомиелита. Больше года на складах. Просто не получилось оформить документы. Угу. 31 августа срок годности закончился. Об этом просто никто не говорит. всех летел. Вот этих вакцин, которые необходимы были. Были завалены в 2014 году государственные торги. Не дай бог, чтобы в этом году произошло. Так вот отсутствие вакцин в Украине в больницах, вот физическое их отсутствие, это катастрофа. Потому что мы живем в стране, в которой действующая эпидемия туберкулеза. Ни один ребенок не прививается от этого, взрослые не прививаются. а другой технологии защиты не существует на самом деле. Только этим можно защитить. И от других на самом деле серьезных заболеваний, которые 20 лет в Европе вообще не видели, у нас и не появляются. Так вот, это катастрофа национального масштаба. Мы обратились к президенту, чтобы был собран Национальный совет по безопасности. И было принято решение. С четкими датами, временем, распределением и выделением средств, когда все необходимые, все необходимые вакцины, Поступят в род дома и в больницы, чтобы мамочки пришли их получили без разговоров о том, какая у нас сложная система чего-то там получать. Если умирают люди от бездействия чиновников, это прямое преступление против этих людей. И люди должны нести наказание. Это не просто халатность, это не просто непрофессиональность. Это прямое преступление против этой мамочки, против ее ребенка. И какие сейчас нам эти акции у пациентов Украины? Мы хотим, чтобы бюджет на лекарственные препараты в Украине для всех больных увеличился практически до 10 миллиардов. В Украине есть эти деньги. Да, это, это не катастрофические цифры. Но мы как минимум поймем, что со столбов исчезнут наклейки по просьбе собирать деньги для своего ребенка. Да? Объявления в газетах исчезнут. Это все должно исчезнуть. Это просто в 21 веке недопустимо ни в этическом, ни в юридическом смысле. Наша цель увеличить до такой степени бюджет на лечение людей, чтобы вопрос «помогите» исчез из нашего поля зрения. Здесь, правильно это сбильше, а разъявляется те, кто захочет... Так вот, вторая наша принципиальная цель – это, конечно же, реформирование здравоохранения и всей системы. Украина должна перейти на систему реимбурсации, возврата средств, либо просто выдачи медикаментов в аптеках для людей. Да? Должна быть открытая система электронных торгов закупки медикаментов. Но принципиально важно. Надо изменить саму систему здравоохранения. Этот Советский Союз, который мы тянем уже 20 лет подряд, надо оставить. Ну, вот конце медичные концерты. заклады я хочу зараз робити автономными. Насколько реально Я полностью будет? на самом деле это поддерживаю. Больницы должны быть автономными, они должны сами управлять своим бюджетом, оказывать услуги и за услуги получать деньги. Точка. Вся система здравоохранения должна ориентироваться не на содержание зданий, а на то, чтобы люди выздоравливали. Это единственный и важный критерий, который необходим там в реформе системы здравоохранения. Как изменится положение пациента? В лекарственном, в качественном обслуживании, и как изменится статус врача, в оплате и в его вообще функционировании юридическим. Вот эти два критерия мы берем за основу реформы здравоохранения в Украине. И можливо, ще факт того, что будет ратифі... ратифіковано все-таки угоду с ЕС про асоціацію, Можливо, Европейский Союз повпливає на стан? В любом случае, конечно же, международная помощь, для... помощь значительно влияет на политическое осознание в Украине. Оно происходит медленно, туповато, грубовато, но оно происходит. Мы. как гражданский сектор, на самом деле верим не в сильного президента, а в сильный Кабмин, либо в сильный Верховный Совет. Мы верим в сильное гражданское общество. Из них формируются новые Верховные Советы, Кабинеты Министров и Президенты. Гражданское общество в Украине, по сути, победило революцию, а не политики в конечном счете. Да? И мы на самом деле тратим все свои усилия для того, чтобы вдохновить гражданский сектор в пациентском движении, бороться за свое право сегодня, здесь и сейчас. Не возлагая надежды на тих людей, которые нам обещали десятиліттями, що у нас все буде добре. А мы ми самі своїми руками можемо змінити свою судьбу вот сегодня, сьогодні, не послезавтра. Дмитро, я вам дякую за розмову. Я сподіваюся, нашу розмову програму подивляться ті люди, які відповідають за закупівлю ліків і зрозуміють, що під час того, як вони дивляться цю програму зараз, хтось все ж таки помирає від нестачі. Складно і важко звучить, звичайно, але від нестачі тієї чи іншої вакцини, як ви. Шановні, проховали на своїх складах! Це була відкрита студія. Побачимося обов'язково! Міцного здоров'я вам бажаємо і до встречи.